когда вода всемирного потопа вернулась вновь в объятия берегов, из пены уходящего потока на сушу тихо выбралась любовь и растворилась в воздухе до срока. А срока было 40 сороков. И чудаки еще такие есть, глотают полной грудью эту смесь и ни наград не ждут, ни наказания. А думая, что дышат просто так, они случайно попадают в такт такого же неровного дыхания. Я поля влюбленным расстелю, пусть поют во сне и наяву. Я дышу, и значит, я люблю. Я люблю, и значит, я живу. И много будет странствий и скитаний. Страна любви великая страна. Из рыцарей своих для испытаний все станет строже спрашивать она. Потребует разлук и расстояние, лишит покоя, отдыха и сна. Но вспять влюбленных не поворотить. Они уже согласны заплатить любой ценою. Жизнью бы рискнули, чтобы не дать, чтобы сохранить ту тайную, невидимую нить, которую меж ними протянули. Но многих, захлебнувшихся любовью, не докричишься, сколько ни зови. Им счет ведет молва и пустословие, и этот счет замешан на крови. А мы поставим свечи в изголовье погибшим от невиданной любви. И душам их дано бродить в цветах, их голосам дано сливаться в такт и вечностью дышать в одно дыхание и встретиться со вздохом на устах, на узких переулках и мостах, на хрупких перекрестках мироздания. Свежий ветер избранных пьянил, с ног сшибал, из мертвых воскрешал. Потому что если не любил, значит, ты не жил и не дышал.